Еще до того, как стало известно, что мануфактура вот-вот откроется, среди очень узкого круга пошла информация о его открытии. И понес такой просто шум, что вот скоро-скоро это абсолютно новый формат, то, чего раньше не было. А самое интересное, то, каким образом он будет реализован. Когда уже запустилась рекламная кампания, стало понятно, что вот-вот мануфактура откроется, мы узнали это название, и мы увидели первые фотографии в прессе. На самом деле это даже предвосхитило наши ожидания. Мне очень нравится мануфактура тем, что это первый аутлет городок в Украине и выполнен он на достаточно профессиональном и высоком уровне. Нравится количество марок, представленных здесь, количество магазинов. И также мне импонирует то, что Здесь представлены абсолютно разные стилевые направления. И casual направление, и классическое, и даже детская одежда здесь есть. То есть семья в полном составе может приехать в мануфактуру и одеться с ног до головы, уехать с покупками довольными счастливыми. У меня клиенты, с которыми я хожу на шопинг, имеют разные бюджеты на покупки. От 2 до 15 тысяч гривен. И у каждого есть свои особенности, запросы, образ жизни, стиль жизни. И это может быть и домохозяйка, и мама, и бизнес-леди, и студентка, и девушка, которая делает карьеру. И всем этим критериям соответствует Outlet Мануфактура. Здесь около 100 магазинов с брендами от среднего класса до высокого. И это можно удовлетворить клиента с любым бюджетом на любой шопинг. Что подобается в мануфактуре, это то, что есть бутики, которые представляют бренды высокого уровня, так и демократичные. Тут будуть концентруватися бутіки, де зможуть е, е, мати можливість купувати одяг і мама, і тато, і дитина, тобто, вся сім'я. Це буде як традиція, розумієте, як змога провести час разом. А от вас требує на формат торговлі, поскольку дозволяє потребітелю прибрести товари і любимих брендів за меншої деньги. Скидки в аутлете варьируются от 30 до 70 процентов. Есть специальные линии, специальные коллекции, отшитые для формата аутлет. Это позволяет клиенту покупать любимые бренды и при этом экономить. Сбалансированный состав брендов, от общеизвестных Лакоста и Нотика до авангардных имен в путике Аскик, привлекает внимание как модников, так и просто любителей качественной и красивой одежды.